Таким образом, я расскажу минут 5-7 о том, какой я умный замечательный, а потом мы обменяемся вопросами ответами на те темы, которые вас беспокоят. И в части той темы, которая нас с вами собрала. А, знаете, ну и красиво сегодня говорят и умеют говорить политики, к счастью, не все, о том, что ждет будущее в нашем государстве и что нас ожидает вообще. А все это объединяется таким интересным названием, как национальная идея. Не в плане пятой графы в паспорте, а вообще, что может объединять нашу страну. Особенно учитывая многонациональный характер, совершенно разное территориальное отношение к своей истории, когда одна часть страны четко и однозначно понимает итоги Великой Отечественной войны и кто был реальными героями, а вторая часть страны поклоняется как богам тем людям, которые уничтожали своих же украинцев. Конечно, есть эта проблема для нас очень серьезная, и сложно понять, можем ли мы сегодня эту тему использовать как объединяющую. Но для нормального любого человека, который хотел бы какого-то будущего для своей страны, понятно, что такие острые углы должны быть отброшены, и должно быть общее что-то, что нас в принципе может объединять. А что должно людей объединять? Идея материального благосостояния, она, конечно, как бы греет душу на Но Опыт европейских стран, той же Северной Америки, показал, что борьба за материальное благосостояние все равно путь в тупик. Конечно, можно сказать, сытый голодного не разумеет, и можно по этому поводу очень много разлагольствовать. Но в данном случае я не высказываю свою точку зрения, а это уже результат тех исследований, которые сделаны в части всех стран, которые сегодня на земном шаре существуют. Ну, например, те же США или европейские страны. Да, действительно, поначалу в 60-х годах была идея всеобщего благоденствия в части материального благополучия. И даже были символы. Если ты раз в 10 лет меняешь дом, раз в 10 лет меняешь машину, ты очень успешный человек, и тебе есть к чему стремиться. Когда Большая часть населения к этим стандартам перешла. Стало понятно, что людям все равно хочется как-то выделиться. Появились новые критерии. Смена дома, смена квартиры раз в пять лет. И смена автомобиля. Ну, я говорю, как бы, такими комплексами, как мозаика. Тоже отработали схему. И теперь уже остановились перед вопросом, а как часто менять эту машину, как часто менять эту одежду, как часто менять бренды. Потому что, по сути, общество накопления доходит в тупик. И перспективы никакой нет в этой части. И э, начинается проблема уже духовного содержания этих стран, о которых мы сегодня говорим. Ведь та сексуальная революция, которую Европа прошла, и же Штаты в 60-е годы, они сегодня от нее открещиваются э, руками и ногами. Безонаши мы как туземцы берем все самое плохое, все самое яркое, то, что там есть, и пытаемся внедрять в нашу философию, в умы наших детей и в развитие нашего государства. При этом все эти фильмы, которые связаны с этой сексуальной революцией, они поставляются на наши рынки, и мы их с удовольствием впитываем. У себя же в этой части у них достаточно большое число запретов. У них эти каналы, которые платные, они недоступны для тех же детей и несовершеннолетних. Даже для взрослых нужно платить большие деньги, чтобы всю эту чушь смотреть. Но мы в этой части почему-то говорим о свободе, о доступности, о демократичности. И даже вопрос, как бы ни казался банальных, однополых отношений, это тоже форма потери духовности самого общества. Почему? Да потому что к чему привела так называемая ювенальная юстиция в Европе, которую нам пытаются сегодня насаждать, оно звучит на красиво вопрос защиты прав ребенка. Но сегодня ребенок, самое главное, начинает быть хозяином в семье, и он может манипулировать родителями. И самое главное, вот те элементы вина части, они немного не соответствуют вообще-то ментальности славянского народа. У нас же вообще-то семья, как бы это ни было банально, является основой общества. И то же самое православие, та же самая религия других конфессий, она говорила о ценности человеческих отношений. Я уже не буду говорить про Библию, про Евангелие, но как бы все понятно и очевидно. Но если Европа и мир отказался от итогов этой сексуальной революции и борется сегодня за нравственность, то мы почему-то в хвосте и всю эту грязь сегодня себе впитываем. Та же самая проблема сегодня с так называемым евроинтеграционными устремлениями. Меня, конечно, поражает желание войти в Европу, но только при одном условии, что у нас тема однополых отношений будет очень важна и очевидна. Специальные решение Европарламент принимает для того, чтобы объяснить, если вы не уравняете однополые отношения, если вы не узаконите усыновление и удочерение детей однополыми парами, то у вам не будет пути в Евросоюз. Ну, я в данном случае могу сказать, просто как, мне кажется, нормальный человек, в таком случае мне Европа не нужна. Каждый сам себе должен делать выбор. Но мы понимаем, какие дальнейшие после этого идут последствия. И к чему это все в дальнейшем приводит. Это, безусловно, ну, о моральности и духовности в нашем обществе говорит достаточно сложно, но вот те, кто этим занимается и понимают, что мы потеряли оселки, то есть на чем вообще делать тот самый эксперимент, как нам выстраивать ребенка и как нам строить вопрос, банальная фраза, патриотическое воспитание, почему наши дети должны любить собственную страну, почему они в случае определенной опасности будут готовы ее защищать, почему они готовы будут ее содержать и зачем им это необходимо. Ведь на сегодняшний день страна находится ну, в реальной политической, идеологической, духовной разрухе. У нас нет чего-то общего, объединяющего, у нас очень много разъединяющего, власть не делает абсолютно никаких попыток выстроить духовное, идеологическое содержание нашего государства. И при этом вопрос накопления, он касается очень маленькой группы сверхбогатых людей и подавляющего большинства людей, которые находятся либо на черте бедности, либо за ее чертой. При этом все об этом говорят, мы все это прекрасно понимаем, но выхода из этого тупика мы не видим. Но есть такое высказывание, чему виднее, тому еще дурнее, чему дурнее, тому еще виднее. Что мы могли бы сегодня предложить? У нас есть несколько групп экспертов, которые разрабатывают теоретическую пока модель национальной идеи. Она заключается, мне кажется, в очевидных вещах. Приведите прав человека. Если мы понимаем, что в самом таком утилитарном понимании, что такое права человека, и что такое демократия в том виде, как мы ее себе представляем в приоритете прав человека? Это внутреннее состояние человека, который готов определить, что мои права оканчиваются там, где начинаются права другого. Да, действительно напоминает немного э, утопию того -то. саммина. Может быть. Но если мы не будем к этой философии стремиться, то мы действительно обречены на развал. Я могу сказать, что это выводы любого ученого специалиста по теории государственного строительства. Если в стране нет государственной идеи, национальной, общей, объединяющей, будущего у такой страны нет. Она будет рассыпаться. А идея – это тот центр кристаллизации, вокруг которого собирается общество и, самое главное, в первую очередь, молодежь. Почему упор на молодежь? Ну, мы, ну, я в том числе, мы все же консерваторы, мы люди из прошлого. И многие вопросы, которые сегодня молодежь задает, Действительно, мы не готовы отвечать. Ну, по крайней мере, я не готов отвечать, потому что я уже пытаюсь модернизироваться, пытаюсь обучаться, пытаюсь понимать, что происходит, но вещи, вещи которыми мы уже не сможем согласиться по определению, мы впитали с молоком матери. Это неплохо, это нехорошо, это нормально, это нормальный этап развития человечества. Но если наша молодежь сегодня не поймет, что она может быть реализована в собственном государстве, что если наша молодежь не осознает, что она может это государство перестроить и построить таким образом, как она этого бы хотела, то действительно будущего в нашей стране не будет. Поэтому, возвращаясь к теме все же идеи национальной, тема приоритета прав человека, я с удивлением столкнулся с таким вопросом, встречался на прошлой неделе со студентами Красного корпуса, ну, Шевченковского университета. Меня просто поразили наши новые демократы, Молодые, которые сказали: да нет, ни в коем случае нельзя строить государство, где человек является вершиной творения, где права человека являются приоритетными. Я задаю вопрос: почему? И мне отвечает девчонка, такая интересная, на третьем курсе политолог будущего. У государства могут быть идеи и желания, которые должны быть поставлены во главу угла. И государство должно уметь заставить человека выполнять те задачи, которые важны для государства. Ну, с молодежью, конечно, легче дискуссию проводить, потому что я задал просто очень простой вопрос. А готовы ли вы, говорю, свои собеседнице к тому, что государство завтра примет решение, что вы сегодня в красном платье, а завтра вы все будете ходить только в брезентовых штанах? Она говорит, а кто имеет на это право? А очень простой. Вы же сами предложили только что, чтобы государство давлело над человеком. Поэтому в умах нашей молодежи, конечно, каша. И от вас зависит то, как мы из этой каши сможем сделать то блюдо, которое называется будущее нашего собственного государства.